Я бы не сказала, что они прямо ее скоротят или уменьшат. Но тут опять, да, тут очень много белых пятен. Во всяком случае у нас идет поддержка других стран или же определенных двух стран, которые не афишируют свою помощь, и это достаточно хорошая помощь. Здесь еще видите... Тут є приховані моменти в всьому цьому. Тож, тобто, е, будемо смотреть. Тобто зараз навіть в разі скорочення допомоги від США, нам буде вистачати того, що ми отримаємо від інших країн. Це написано в Україні буде вистачати те, що у нас. Якщо Україна США Видите, здесь есть некие, если по-другому сказать, вот так карты выпали, видите, здесь есть некие опасения Зеленского, они не без основания, что Кремль по своим каналам будет давить на США. И у него есть это, момент шантажа, момент подкупа, то есть в таком плане, в общем, подлыми методами действовать. Тут еще, видите, тут очень много что неясного или же сомнения. В какую сторону это повернется. Так, теперь ответ еще раз. Как мы хотели спросить, действительно, Украина... Чего будет... вы стачете? Украине? А, хватит, помощи. От хватит Украине помощи. Другие страны. Помощи, другие странам. Здесь видите опять та же карта рано об этом говорить еще. Тут еще все может поменяться. Будем смотреть, как оно будет, разв... как события будут развиваться. То есть, тут нельзя паниковать во всяком случае. Тут такие карты, которые выбор, выбор, выбор. Яка зараз роль Китая увидим между Украиной и Россией, потому что чуємо не так богато, але есть перечтения, что что-то что таки отбывается, и помощь немаленькая для России. Ну то, что они побили горшки между собой, это правда. Вот Китай и Кремль вот прямо четко. Тут разрушение отношений идет, и здесь идет давление на то, чтобы быстрее там менялась власть. Очень много глупых действий Кремль делает, чтобы власть менялась, но ну, власть должна быть такая, которую хочет Китай. Кремль что-то обещал Китаю, какую-то часть территории Украины. Так это обещание и не выполнено. То есть тут у, у Китая очень много э, претензий э, к России. Ну и дальше. Здесь он выжидает момента. Чтобы, То есть там взаиморасчет уже у Кремля с Китаем есть, что Кита... Кремль отдает свои территории. То есть по факту это все есть, то есть осталось это, даже подписано там, я думаю, что-то, то есть осталось как-то это юридически закрепить. И Китай ждет этого момента, чтобы войти на эти территории. А, а что зараз Китай дает России? Давайте посмотрим, Китай помогает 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 ну, видите, как официально Китай говорит, что он не помогает, да, или же там помогает товарами двойного назначения. Король Пентакли ⁇ это крупные какие-то компании, которые обманным путем, видите, обманным путем поставляют нечто, да, даже те же дроны или запчасти к дронам, или же что-то такое, но поставляют. По-любому. Китайские компании поставляют каким-то путем это помощь России. За счет этого они, конечно, получают то, что они хотят. Там ресурсы, финансы или что. Чи взагалі розглядається питання Китаем завершення цієї війни, допомога в завершенні? Ну, он хочет на своих условиях. То есть э, Китай ⁇ это тот же, по-другому, это как вот амбиции Кремля захватить весь мир или же подчинить себе весь мир или полмира. У Китая то же самое, расширить свое торговое, вот это все логистическое, очень сильно по миру. Но здесь с приходом Трампа тут ему будут ограничивать это. То есть Трамп никак не выгоден Китаю. Завершение мира на их условиях, которые не подходят Украине. Ну все же нам навязывают мир. Все же такие миротворцы, заразы. І всі mm. на своїх условиях. Знаєте, зараз згадую ваші слова про те, що не почнеться глобальних змін, допоки вони на собі не відчують. Mm -hmm. Не хотілося б, звісно, бажати поганого людям, але деколи це, мабуть, єдиний метод відчути на собі, щоб зрозуміти, наскільки все ж таки радикально потрібно поводити себе з такими неадекватами, з якими зараз маємо справу ми. Давайте зараз дуже багато питань і застережень щодо ГЕС українських, зокрема, мова про кременчуцьку ГЕС. Досить тривожні почали Давайте заяви по виникати. Подивимося. Я вчора дивилася, а от на сьогоднішній момент: опасність кремінчусь гес. На сьогоднішній момент опасність опасний ГЕС. Ну, опасність вона остається. опасность остается то есть то что он тут ял да то что он попытается э, нанести еще один удар ну-ка выстрест кремичу стренгас выстрел. Знаете как? Давайте я из хорошего. Я не вижу здесь большой воды. Ну, то, что її опасность йде, так. Да. Еще одна опасность йде. Будемо смотреть. Так, да, будемо дивитися обов'язково на сьогоднішній день. Поки що наслідків не видно, і це дуже добре. А Київську теж гайз, давайте подивимось, тому що Посмість не поки ворог ідеї. Ну да, здесь идет опасность. И они уже, ну мы знаем, не один раз они пытались нанести удар. Тоже дьявол. Выпадают очень похожие карты. ПВО. Здесь работа ПВО. Поэтому работа ПВО. То есть опасность идет и ракетная, и дроновая, но работа ПВО. Тоже я не вижу здесь большой воды. Но то, что ей опасность идет, это 100%. А, також Український АЕС зараз дуже турбують. Якою буде ситуація? Чи дійсно ворог намагатиметься завдати удару по українським АЕС? Росія боїть по українським атомності, українським Ну, здесь, знаете, вот как пишут, здесь не атомные станции, а подстанции, скорее всего. И они атомщик. Это таким образом бить по... выводить из строя то, что потом негативно скажется на работе со мной атомной станции. Здесь действительно такая опасность идет. Это правда. Зараз знову почали говорити про загрозу ядерного удару з боку РФ по території України. Це зараз знову ж таки погрози від Росії. Чи дійсно вони готові перейти до дій? Ну, Зісь ані, звісно, здесь у них хитрость. Присутствуют. Это знаете, когда и хочется, и колется. Но есть сдерживающие моменты. Они боятся. На сегодняшний момент они боятся этого делать. Но разгонять ситуацию они это будут. Вот ударов я не вижу. Но вот то, что они планируют что-то. Ну-ка что это... Ведь они вот на ближайшее время, они планируют повторить удар. Это, опять же, да. Вот чтобы, вот здесь идет, видимо, опасность гэс, потому что то, что связано с водой, э, с энергосистемами. Э, то есть, да. Как вариант, они здесь могут попробовать использовать что-то новое. Ну, как пишут, баллистику, да, они хотят попробовать.